Ви з Новогородівки, Городівки, так? Да? З Новогородівки. Новогородівка. Там ну, обстріли коли такі сильні почалися? Три дні тому, три дні тому, так? А, де -то, ну, може, 4 дні. Ну так, 3-4 дні. Це село, так? Да? Ні, це город. И ну, як Селідово, как, ну, чуть менше покровка. А ви що робили? Де ви там жили? Ну, Там я жив. я пенсіонер раніше працював на шахті. Не, ви, я имею в виду під час обстрілу, где вы жили? В подвале? Да нет, в у нас таких подвалов, там можно сказать, нету, как таковых, бомбоубежище написано, просто, что бомбоубежище, но они не приспособлены, если там хоть раз попадут в этот дом, накроют, просто не вылезешь даже. А ваш дом целый? Ну, мой наполовину попало что-то, да, туда. Да, на, по крыше попало там туда-сюда, ну, то, скорее всего, осколки уже, наверное, прилетели. Ага. Потому что если прилетела целая, то она там разворотила, потому что я знаю, как она разворотила. А вам пропонували эвакуироваться до этого? Конечно. А вы, вы еще, ну... Да, я уже дал, думаю, что может обойдется. Ну, ну, я так думаю, что там бомбить нас на Бородоке. У нас было четыре шахты, из них осталась рабочая, полтора, и то они только в воду качают и все. А, а сколько людей там э, лишилось сейчас? Ну я не знаю. Так. У нас... Ну просто Город пустой давным-давно Пустой, да? У нас, ну, и так оно было как-то... Как началось оно то самое... Ну а так оно... Ну, жизнь, но если, ты не успел здесь это от, от, отвернуть, оно с этой стороны уже бабахает. Ага. Ну, Страшная конечно, неприятно. Як что вы зараз чувствуете? Да, я, я привык просто. Чтобы уже звикли, да? Да. Просто я, родители были, но родители я раньше отправил. но я продаю их в депо отправил. Ну, а теперь у меня в этом ничего не держало просто. Ну, как, квартира, конечно. Ну, сами понимаете. Что можете сказать? А что я могу сказать? То сволочи они. Россияне ваши, наши. Я понимаю, там не ну, в такой степени они убьют на убой. Разрушение на убой, они выжигают просто все. же. Наш куда? Наш куда, что так? Да я думаю, не знаю, то, она приедет, она, она хочет в этот самый ой, как, в область. Это, Ленинскую область. Там у меня подруга. Ну куда ни кинется? сейчас нужны деньги. За, за аренду, допустим, помещения или там это самое, за переезды, это самое. Ну, а мне пенсия только будет когда? На пенсию будет в конце месяца. Где-то то А там невозможно, уже, понимаете, ни магазины не работают, ни это самое. А что можете порадовать людям, которые сейчас пребывают в таких самых умовах? Хорошо, пускай они уже Если уже здоровья нету, допустим, мне чего там уже ждать. Молодые пускай идут, воюют. А ты что выезжали, да? Чтобы эвакуировались. Так, ну, а есть молодые, ну, я просто поудирали, кто на когда уже давным-давно. Не, я имею в виду, что люди, вы рады, чтобы люди выезжали? Ну, а если, что, ну, а они, они, ничего не сделают все равно. Что, это же не то, что ходить с пистолетом или, или, с ружьем, как раньше, с автоматом. Они, шо, они, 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 стреляют людей, понимаете? Он, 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 ты что-то сказал или просто, или промолчал даже. Он бабахнул тебя и все. На глазах при, при, людях, вот жена там сидит, там это самое, родители ее. Он его бабахнул и все. Это так они на оккупированных территориях? Да. Я видел, я знаю.